Ой, все здорово. Ехали так долго, даже не вздремнула. Чуть-чуть что-то немножко успела. Очень много разговоров, очень интересных тем. Так что погода нам вообще светила, солнце нас встречало. В общем, классное путешествие. И это только начало. Так что мы добираемся до первой точки. Так что скоро будем на месте. А что тебе дают вообще путешествия, поездки такие? Но это в первую очередь сборка себя, да, новые открытия, новые грани себя, открываешь новое сознание и рост.